Небо, день и ночь ты надо мною. Ты влечешь мой взор к себе всегда и своей бескрайней синевою возвещаешь о делах Творца. Он тебя рукой своей незримой распростер над кругом всей земли. Это Бог, Творец, неисследимый, непонятный нам Его пути. Небо, ты с веками не стареешь, не ветшает голубой покров, но с восходом солнца ты светлеешь, полыхая утренней зарей. Хоть не раз в тебе сгущались тучи, и твой лик был сильно помрачен, от ударов молнии могучей содрогался нежный твой простор. И тогда ты плакала по-детски, и лились ручьи с твоих очей. Но о чем, скажи, о чем? Ответь же, твои слезы в темноте ночей. Может быть, о том, что человеком много зла творится на земле, и суды свои свершаешь ты от века в блеске молний, громах и огне. Но когда опять все утихало, позабыв людских грехов позор, и ты нежно людям улыбалась, ласковым от солнышка лучом, и когда ты станешь ярко-звездным в лунном блеске, в тишине ночей, я приду к тебе с желанием слезным, подниму усталый взор очей. Расскажу печаль свою тебе я, принесу сердечную тоску. Небо, ты ведь знаешь, что нигде я на земле покой не нахожу. Оттого я часто так страдаю. Небо, о тебе моя тоска. На земле отрады я не знаю, манит меня дальняя страна. Не за то, что только голубое, потому я так люблю тебя. Знаю я, что там, за синевою, родина небесная моя. Знаю я, что там мой Искупитель, мой Иисус. И верю, буду я там, где ждет меня Господь Спаситель, где отчизна милая моя. Оттого так радуется сердце. И когда взираю в небеса, созерцаю образ я бессмертный дивного Спасителя Христа. Там, у самых звезд, под небесами, будет встреча с любящим Христом. Там, где нет скорбей за облаками, мы увидим свой отцовский дом. И тогда вся церковь, как невеста, будет взята в небо со Христом. Там тогда возрадуемся вместе в чудной встрече с славным женихом. А пока над нами только небо, с чистою своей голубизной. Ты прекрасна, ты светло, о небо, ты влечешь в отцовский дом родной. Слава Господу!